В эфире ваш путеводитель в поисках отличного настроения. Эти выходные обещают быть по-особенному насыщенными, ведь Самара отмечает свой праздник на протяжении 3 дней. Куда стоит сходить и что ну никак нельзя пропустить, разберемся вместе прямо сейчас. Поехали! В пятницу вечером горожан зовут танцевать под зажигательный джаз. Фестиваль, посвященный Дню города, начнется в 6 вечера на склоне Площади Славы. Участие примут не только местные джаз-бенды, но и гости из Москвы и Татарстана. Прозвучат сразу несколько жанров джаза, включая «Старый добрый». Концерт продлится до 22:00. Поклонников Высоцкого приглашают на творческий вечер. Спасибо, Владимир Семенович. В программе выступления самарских артистов, просмотр отрывков спектаклей театра на Таганке и фильмов с участием музыканта. Начнется все в 8 вечера на Молодогвардейской, 63. Открывает праздник в субботу областной фестиваль студентов. Улица Куйбышева снова превратится в пешеходную. Для гостей приготовили квест с подарками, а после подведения итогов – большой уличный концерт сразу на 3 площадках. В 17:00 откроют памятник Дмитрию Шостаковичу в сквере у Театра оперы и балета. А в 6 вечера начнется большой концерт классической музыки под открытым небом – 7-я симфония. В субботу пройдет фестиваль независимого кино в кинотеатре «Художественный». Покажут короткометражки из России, Белоруссии, Украины, Казахстана и Испании. За право оказаться в финале боролись более 100 участников из 8 стран. Среди них и 26 работ самарских кинематографистов. Начало в 11:00. В воскресенье в парке имени 50-летия октября тоже состоится фестиваль для всей семьи. Подготовлена масса развлечений. Мастер-классы, розыгрыши с призами, танцы, фитнес-площадки, театральные показы и концерт. Приходить к 12 дня. Жаркое воскресенье будет и в центре города. На набережной весь день будут выступления творческих коллективов и интерактивы. А на главной городской площади в 19:00 начнется большой праздничный концерт с участием звезд российской эстрады. Завершится торжество грандиозным фейерверком. На этом все. Не пропустите ничего интересного. Всего вам доброго. До встречи.